В окружной администрации состоялось рабочее заседание по ремонту городских дорог. На повестке дня те объекты, где отсутствует ливневая канализация. Участие в совещании приняли заместитель мэра Андрей Сафронов, представители профильных комитетов мэрии, а также Ангарского водоканала. Речь идет об улице Окружная, перекрестках Зеленая и Карла Маркса, Зеленая и Мира, улице Богдана Хмельницкого. По последней принято решение первым этапом выполнить проекты строительства ливневки, а затем перейти к комплексному ремонту дорожного полотна и тротуаров. Добавлю, всего в этом году в Ангарском округе отремонтируют около 30 участков дорог по субсидии на социально-экономическое развитие, а также по нацпроекту «Инфраструктура для жизни».